на молодого пацана, а он живой лежал в воронке. Ах, как безжалостна война, и проходили танки мимо, чужая речь, а он лежал и вспоминал сестру и мамку. Лежал и тихо умирал, пробита грудь была на вылет, и кровь стекала в черный снег, а он глазами голубыми встречал последний свой рассвет. Нет, он не плакал, улыбался и вспоминал родимый дом, и, пересилив боль, поднялся, и автомат поднял с трудом. Он в перекошенное лицо горячий выплеснул свинец, приблизив этим на минуту войны безжалостный конец. Летела с фронта похоронка, уже стучался почтальон, солдат глаза закрыл в воронке на миг.